Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро, а это значит, что сегодня мы с вами будем делать очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, я прошу поддержать это видео лайком, это очень помогает мне в развитии канала. Также, если вы еще не подписались, то предлагаю это сделать прямо сейчас и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Ссылки на все мои социальные сети есть в описании под любым видео на канале. У меня также появился закрытый канал на Boosty, пожалуйста, заходите и посмотрите шок-контент, который вы не увидите здесь, на YouTube-канале. За подписку всего в 299 рублей вы целый месяц будете наслаждаться видео-раскладами, которых вы не увидите на YouTube, потому что он их здесь заблокирует. Там все о том, кто такой Владимир Путин на самом деле. Кто такой Иисус Христос и существовал ли Сын Божий? Что такое религия и церковь в более широком и глубоком понимании слова? Заходите, будет интересно. Также у меня появился телеграм-чат. Тоже слева появится окошечко, где мы с подписчиками общаемся, и подписчики сами говорят мне о темах для расклада. И, возможно, вы будете именно тем подписчиком, расклад которого я сделаю на YouTube-канале, ну или на закрытом канале, если вы там подписаны. Сегодня с нами карта Deviant Moon, безумная луна Патрика Валенса, и поговорим сегодня с вами о знаменитом шансонье Аркадии Кобякове, поклонники которого хотят выяснить настоящую причину смерти, которая была констатирована у артиста 19 сентября 2015 года от внутреннего кровотечения, которое спровоцировало, опять же по официальной версии, язва. Аркадий Кобяков, якобы в тот день, передозировался героином, после чего последовала как раз-таки вот эта вот реакция, ответная реакция организма. Но могу вам сказать, как врач, я хоть и психотерапевт, но в медицине разбираюсь, я знаю то, что от передозировки героином организм просто встает и перестает работать, то есть человек умирает мгновенно, и никакого внутреннего кровотечения, тем более кашля и рвоты с кровью не может быть у человека, а у него была именно рвота с кровью, якобы перед смертью, Что же случилось на самом деле с Аркадием Кобяковым, мы сегодня с вами выясним на картах Безумной Луны. И первое, что я хочу спросить у карт, это сигнификатор Аркадия в день смерти. Мы с вами не можем посмотреть сигнификатор сейчас. Мы сделаем это, мы посмотрим с вами сигнификатор, как он себя чувствует сейчас, но для начала я хотела бы выяснить, как он себя чувствовал в день смерти, что происходило в день смерти с его настроением. Сигнификатор – это настроение, умозаключение, эмоциональный фон человека, как себя чувствует и что ощущает. Здравствуйте, карты. Покажите мне, пожалуйста, сигнификатор Аркадия Кобякова в день его смерти 19 сентября 2015 года. Перенесите нас, пожалуйста, в 19 сентября 2015 года и покажите мне настроение, что чувствовал, что ощущал, о чем думал Аркадий Кобяков, что его тревожило, возможно, какое у него было настроение. Покажите мне, пожалуйста, сигнификатор Аркадия Кобякова в день смерти, день его смерти. Покажите мне, пожалуйста, сигнификатор Аркадия Кобякова в день его смерти. Покажите мне, пожалуйста, сигнификатор Аркадия Кобякова в день его смерти. Двоечка мечей, с кем-то спорил. Тут темная и светлая сторона, Здесь карта обозначает, на самом деле, имеет два значения. Первое значение – это когда человек спорит сам с собой в своих мыслях и начинает перешептываться, переговариваться или сходить с ума, здесь вплоть до шизофрении даже может быть. Человека искушают, возможно, у человека внутри происходит вот этот самый монолог, диалог, монолог с самим собой. Его темная сторона не принимает светлую, светлая не принимает темную, возможно, он хотел отказаться от наркотиков, все может быть, возможно, не хотел
употреблять героин больше, да, а темная сторона ему, наоборот, советовала, да, что делать, и темная сторона им как бы помыкала. Он, на самом деле, по этой карте очень сильный человек, потому что он борется с какими-то своими страхами, с какими-то своими мыслями и с какими-то своими нехорошими, необузданными желаниями по поводу как раз-таки, возможно, наркотиков. Но эта карта может обозначать еще и то, что человек спорил с кем-то, да, и его настроение было негативно из-за того, что он спорил с каким-то другим человеком. Кто-то из них был хорошим, кто-то из них был плохим. Аркадий, допустим, был хорошим, да, добрым человеком, светлым человеком, а другой человек, с которым он спорил, был нехорошим человеком. И настроение его было не приподнятое, а наоборот, он был в упадническом состоянии. Да? Сил было много, он спорил, он конфликтовал, возможно, я говорю же, даже сам с собой, да, у себя в своих мыслях, у себя в голове. Возможно, как раз-таки, говорю же, против наркотиков, надо оно мне или не надо. Я хочу побороть эту зависимость, а удастся ли мне побороть эту зависимость, непонятно, потому что черная тоже достаточно сильная, да? Нет какого-то перевеса в сторону черного или в сторону белого. Вот такое настроение было у Аркадия Кобякова в день его смерти. Это его сигнификатор. Он с чем-то или с кем-то боролся, и с кем-то или с чем-то спорил, да, у себя в голове или на самом деле действительно спорил с человеком, который, не является олицетворением доброты, и человек не является добрым, да, то есть спорил с каким-то нехорошим человеком. Второй вопрос. Что было? Карты перевернулись, я еще не задала вопрос, да? Что было незадолго до смерти Аркадия Кобякова? Что происходило с ним за 2 дня до смерти, да? Что происходило за 2 дня до смерти Аркадия Кобякова? Что происходило незадолго до смерти Аркадия Кобякова? Давайте возьмем 2 дня, да? Такой промежуток более-менее оптимальный. Что происходило за 2 дня до смерти с Аркадием Кобяковым? Вот картину нарисуйте мне, да, вот за 2 дня до смерти и в этот день, что с ним происходило, да, какое настроение было, что вообще было в этот день, что было за 2 дня до смерти Аркадия Кобякова. Что было за 2 дня до смерти Аркадия Кобякова? Угу. В жизни Аркадия Кобякова был некий король кубков. Король кубков – это мужчина водного знака зодиака или мужчина, любящий прожечь эту жизнь, любящий женщин, любящий прокусить чужие деньги, понимаете, не за свой счет нажил, как говорится. Одет король кубков у нас во все сиренево-фиолетовое, что говорит о его знатном роде, или о том, что у него денег куры не клюют. Собственно говоря, он поднимает кубок, он поднимает бокал с вином, да, и ему нравится то, чем он занимается, то, что он прожигает чужие деньги. Король кубков, безумно не очень хороший товарищ, и этот товарищ темного цвета. Темного цвета он не потому, что он другой расы или какой-то другой религии, да, он темного цвета, потому что в душе его желчь, чернота, и он хочет причинить кому-то зло. Рациональной стороной к нам повернут, правой стороной это именно обозначает в совокупности с черным цветом лица и с черным цветом тела то, что он желает какой-то прибыли, какой-то выгоды только для себя, понимаете, берет только себе. А еще карта следующая у нас после короля кубков идет 6 жезлов. Поклоняйтесь мне, я самый лучший, я самый замечательный, да. Опять рациональной стороной к нам человек повернут, а вторая сторона, обратите внимание, красного цвета, сейчас, секундочку, у меня расфокус тут небольшой, красный цвет обозначает все. Разум его затуманен славой какой-то, да, жаждой славы, жаждой, возможно, власти, жаждой денег, я не знаю, да. У него много-много рук, что обозначает то, что он думает, что он правит этим миром, то, что он всемогущий, понимаете. В Индии очень много богов, которые имеют несколько рук, 4 руки, 5 рук, и когда у нас попадается карта с обозначением нескольких рук, да, это значит то, что
простите за тавтологию, это значит то, что человек является либо действительно всемогущим, либо он так думает, либо он хочет так думать. Так вот, в жизни Аркадия Кобякова как раз-таки был такой человек. И Аркадий Кобяков являлся вот таким вот рыцарем Пентаклей. Рыцарь Пентаклей – это тот человек, который приносит денежку, человек-машина, человек непробиваемый, человек, который стремится, да, который идет вперед. Эмоциональной стороной к нам повернут. Что обозначают эти эмоции? Эти эмоции обозначают с картой шестерка мечей вместе, то, что человек хочет уйти в новую жизнь и не хочет дальше работать, дружить, там, я не знаю, ну, тут работа, почему? Потому что тут денежки он приносит вот этому королю кубков. Такой король кубков, напишите мне, пожалуйста, в комментариях, потому что я о Аркадии Кобякове специально ничего не читала, я о нем не знаю, к сожалению, не слушала его песен, просто меня поклонники попросили, я делаю расклад. И так вот, мне кажется, что все-таки это работа, потому что рыцарь Пентаклей приносил ему денег когда-то, но больше приносить ему денег не хотел, потому что рыцарь Пентаклей повернут совершенно в другую сторону, от короля кубков. Я хочу уйти от короля кубков. Вот. Здесь в его жизни, в жизни Аркадия Кобякова, как я вам уже сказала, Аркадий Кобяков в роли рыцаря Пентаклей, который денежку приносит, но в инвалидной коляске, в коляске-машине. А что такое инвалидная коляска? Это моральное истощение человека. Да? У него работает, 7 потов с него сошло, работают несколько труб в его голове, да, голова гудит, и ему хочется покоя. Я ухожу, я улетаю в новую жизнь из горящего здания на своих собственных мозгах, хочу к другому человеку, не хочу работать с этим человеком, да, ухожу от него, отворачиваюсь от этого алчного, тщеславного человека, который жаждет наживы только от меня, да, и он это понял, собственно, Аркадий. В жизни Аркадия была также какая-то королева жезлов, да, женщина такая, как я скажу, так и будет, женщина-феминистка, возможно, женщина огненного знака зодиака, но это не точно, рациональной стороной тоже к нам повернута, и она как будто бы вот не хотела того, чтобы Аркадий уходил от этого человека, да, она как будто бы тоже знала вот о том, что Аркадий собирается уйти от короля кубков, и она как будто бы нет, там ты не уйдешь, давай там и так далее, что-то вот какая-то королева жезлов, она его как наискивала, не надо уходить, мол. Параллельно стоит вот с картой шестерка мечей, да, почему наискивала, что уходить не нужно, откуда я это взяла, восьмерка мечей показывает, что Аркадию Кобякову было душно с этими двумя людьми, находящимися рядом и стоящими заодно, бок о бок они идут параллельно. Восьмерка мечей указывает на то, что человек не чувствует себя в безопасности ни в собственном доме, ни на улице, хочет сбежать от всего этого хаоса, но у него не получается. Восьмерка мечей – это мы не чувствуем себя в безопасности, не на улице мечи, да, они нас распнут, если мы сейчас туда пойдем. И дома он тоже не хочет быть. Такое ощущение, что как будто эта королева жезлов находилась с ним дома. Королева жезлов, феминистка, говорю уже, или женщина такая с поставленным характером, как я скажу, так и будет. Женщина, возможно, ну, конечно, она была женственная, сексуальная, да, но, возможно, вот ее женственность не проявлялась в той степени, в которой бы хотел, чтобы она проявлялась Аркадий Кобяков, да, то есть она была как-то с ним рядом, бок о бок, возможно, даже в его дом вхожа была эта женщина, она говорила ему ни в коем случае не смей уходить вот от этого короля кубков. Вот эти два персонажа, которые были в его жизни, они диктовали ему правила игры. Но он хотел уйти из этого всего, да? Он хотел уйти не от королевы жезлов, он хотел, кстати, возможно, и от королевы жезлов, потому что карты идут параллельно. Я вам хочу сказать, он чувствовал себя душно как-то с этими двумя людьми и хотел вот вообще уйти в другую сторону. Это то, что происходило, это я вам так развернуто сейчас рассказала, это то, что происходило буквально за 2 дня до его смерти, да? Он ни с кем не спорил, он хотел все тихо, мирно решить, он спорил именно в день смерти. Либо он спорил сам с собой, как я уже сигнификаторы вытащила, да, а за 2 дня до смерти он просто хотел тихо, мирно уйти и никогда больше к этим людям не возвращаться, да, возможно, только к королю кубков, а возможно и к королеве жезлов тоже, потому что она его как-то тоже душила своими какими-то наставлениями. Аркадий Кобяков умер от передозировки наркотиками, если нет, то от чего? Аркадий Кобяков умер от передозировки наркотиками,
Если нет, то от чего? Аркадий Кобяков умер от передозировки наркотиками. Если нет, то от чего? Нет. Почему? Потому что карта притворства вышла. Неправда. Двое, сила. Какую-то силу применили над ним. Ох, боже мой. Я сейчас вам расскажу кое-что, да, поклонники Аркадия Кобякова. Я прошу вас не кидать в меня тапками, потому что я сейчас расскажу такую историю. Тут Аркадий, конечно, в этой истории не виноват, но просто эта история имеет место быть. Расскажу вам историю, которая была с Аркадием в детстве. Показывают его детство, да. Семерочка жезлов говорит о том, что в детстве над ним применяли какое-то насилие. Карта насилия указывает на нечестное правосудие и на влюбленных. Насилие, вы понимаете, какого характера, да? Если бы была просто карта влюбленные без нечестного правосудия, нечестное правосудие – это не объективное правосудие, субъективное, которое работает в угоду себе и в пользу себе, да? Плюс еще рядом пятерочка мечей, да? Человека обманули в детском возрасте, когда он был маленький еще совсем, да? Я знаю, что он был сирота, да, но никто не знает, куда там делись его родители, да. Этого вопроса у меня нет в данном раскладе, куда там делись действительно его родители, там погибли они, не погибли, но если захотите, мы сделаем второй расклад, потому что у меня сегодня немного другие вопросы. Но здесь конкретно о детстве. Почему о детстве? Как это связано вообще со смертью Аркадия Кобякова, я сейчас объясню. В детстве над ним применили насилие, да, возможно, это не было насилие прям вот такого характера, которое дошло до полового акта, но насилие было в том плане, что какие-то поглаживания, какие-то, возможно, обнимашки, да, и так далее, если это можно так назвать. Я просто пытаюсь сейчас мягко как-то выражать свои мысли. По нечестному правосудию, да, над ним кто-то вот как-то вот издевался в этом плане, да, обманул, причем обманным путем его как-то заманил куда-то, да, и, возможно, это было даже не единожды, потому что нечестное правосудие указывает нам на какой-то длительный срок, да. И что случилось с ним в момент смерти, да, было применено насилие, примерно не того же характера, сейчас я вам объясню, как правильно. Первая карта у нас Паж кубков. Аркадий Кобяков умер от передозировки наркотиками? Нет. Карта мимикрии. Неправда. Человек притворяется, косит под рыбку, да, здесь. Притворяется, ух ты, моя хорошая рыбка, иди сюда ко мне, я сейчас тебе что расскажу, да, я тебя люблю, я тебе куплю и так далее, и тому подобное, да, косит под рыбку, чтобы рыбка ему поверила. Нет, неправда. Следующая карта – любовники или влюбленные, называйте как хотите, да, карта сила. Человек борется с кем-то, по силе его вот как-то что-то вот ему, силу какую-то применили над ним. Над ним применили силу, причем почему Аркадий Кобяков хотел уйти от этого человека, он не только приносил ему деньги, но этот человек еще, тут вот, говорю как есть, человек до него домогался. Я вот честно, вот я даже не знаю, я не ожидала такого поворота, честно говоря, потому что я думала, что там, возможно, деньги, там алчность какая-то, жажда власти, жажда наживы и так далее. Но здесь не только. У человека не все в порядке было с головой, который был рядом с ним, сейчас не все в порядке с головой, собственно, да, и страхи его детства, Аркадия, к нему вернулись. Он не только хотел от него денег, но и хотел как-то вот состоять в каких-то гомосексуальных отношениях. Аркадий таким человеком не был. И ни в коем случае ему этого не мог позволить и не позволял. Поэтому они с ним часто как будто бы вот ругались, показывают, да. Часто вот силу применяли, как будто как дрались, что ли, часто. Я даже не знаю. Хотя они работали вот как-то бок о бок. Я не знаю, кто этот человек. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях. Правда, не знаю. Применяли какую-то силу друг к другу, ругались как-то. И вот в этот день вот подрались, да, и до такой степени, что вот Аркадий, он как-то вот как... Но хотя он умер в своей квартире. Не знаю, как это произошло.
Но это да, это случилось в помещении, он его как-то вот то ли чем-то ударил, то ли что-то вот что-то случилось, силу какую-то применил над ним. И он постоянно ему говорил, мол, давай. И страхи детства Аркадия возвращались к нему. Аркадий был, говорю же, не гомосексуалист, да? Он был нормальной ориентации абсолютно. Ну, и, собственно говоря, вот здесь вот на этой почве, на почве того, что Аркадий хотел уйти, на почве того, что Аркадий не соглашался вот на эту ерунду, да, нет, Аркадий умер не своей смертью, не передозировка наркотиками это была. Это была сила, примененная к Аркадию. Ну и какой-то обман, конечно же, да, от того человека, с которым он рядом находился. Есть ли тайны, которые хранил Аркадий Кобяков? Но мы уже, помимо вот того, что мы сейчас узнали, да, есть ли еще какие-то тайны, которые хранил Аркадий Кобяков? На главный вопрос мы ответили, что он умер не своей смертью, что убил его тот человек, который находился с ним рядом, человек мужского рода, да, это мужчина. Там еще женщина какая-то была замешана, которая постоянно его наискивала на что-то или поучала его чему-то. Тайны, которые хранил Аркадий Кобяков, помимо той тайны, которую вот мы сейчас с вами увидели, да, узрели воочию. Тайны, которые хранил Аркадий Кобяков. Были ли еще какие-то тайны, которые хранил Аркадий Кобяков и не мог никому рассказать? Опять детство, да? Вот, это в детстве буллинг, карта буллинга. В детстве был какой-то буллинг. За что? Угу. Тут все мы родом из детства, да, тут помимо того, что он скрывал то, что до него домогаются, и то, что у него не все в порядке дома, там, да, я так понимаю, карта буллинга, карта детства, детская карта и карта пятерочки жезлов говорит о том, что в детстве его избивали, он терпел унижения какие-то всяческие, издевательства, да, за то, что он не был таким, как все. За то, что десятка мечей. Десятка мечей – это вот не такой, как все. Человек постоянно обновлялся. Постоянно обновлялся, что это значит? Это значит, десятка – это постоянное обновление, второе, да? И ему было очень тяжело обновляться. Что значит обновлялся? Либо его били, и он постоянно замазывал как-то синяки, зализывал свои раны, да, либо постоянно менялся его характер. Закалялась, как закалялась сталь, помните, да? Вот закалялся его характер. Несмотря на то, что человек, Аркадий, был очень чувственный, очень эмпатичный, очень эмоциональный, но человек надел на себя броню в конце концов, да, во взрослой жизни, уже до конца жизни он надел на себя броню, и все вот эти детские какие-то буллинг, детские страхи, то, что до него домогались, да, заставили его остаться вот в таком вот повешенном состоянии. Что такое повешенный в безумной луне? Здесь мы видим стагнацию. Да? Стагнация человека, ему в этой стагнации комфортно. Он завис, но завис не в жизни, а завис у себя в собственной голове и в своих собственных мыслях. Сколько бы времени ни прошло, человек, подвергшийся в детском возрасте тирании, буллингу, начинает мыслить по-другому. У кого-то открывается третий глаз, кто-то становится наркоманом, да? Кто-то становится алкоголиком, у кого-то открывается творческое начало. А повешенный у нас человек творческий. Посмотрите, у него совершенно нет черепа, черепушки, у него волосы растут прямо из мозгов. Обозначение очень творческого, незаурядного человека, который у себя на уме, в хорошем смысле этого слова, в своих мыслях, все время погружен в свои мысли, несмотря на то, что он эмоциональный интроверт. Вот такое необычное сочетание. Он все время разговаривал как-то вот у себя в голове,
ему все время не давали покоя мысли о детстве почему-то, да, о том, что вот к нему приставали, о том, что над ним издевались, о том, что пришлось ему закалять свой характер, и о том, что он рыцарь кубков. Рыцарь кубков — человек, который не может высказать до конца своих чувств и эмоций. Вот я прямо сейчас делаю расклад, да, мне прям тяжело так на душе, вот, честно говоря, я не знала ничего об этом человеке, но меня даже аж накатило, честно говоря, правда, потому что это настолько тяжелый груз на его плечах, который лежал с ним, был с ним, лежал на его плечах всю жизнь. Он никому не мог раскрыть своих настоящих чувств. Тайны его, это не совсем тайны, это не совсем секреты, это мысли в его голове, мысли о детстве, о буллинге, о том, что к нему приставали, о том, что он был не таким, как все, и ему пришлось закалять свой характер и не показывать своих настоящих чувств и эмоций. Разговаривал у себя в голове, как голоса какие-то даже в голове могут быть, понимаете? И, возможно, этих голосах в голове, эта карта выходит уже второй раз, двойка мечей, либо он двойственного знака зодиака, да, напишите мне, пожалуйста, какого он знака зодиака, либо он близнецы и весы, либо это просто мысли в его голове, с которыми он борется и боролся ежедневно в своей жизни. В состоянии повешенного, время для него ничего не значит. Вот какой-то такой печальный расклад, честно говоря. Тайн как таковых не было, у него были вот просто проблемы, вот тянущиеся далеко из детства. Были ли у Аркадия Кобякова враги? Ну, мы уже посмотрели, да, кто был его враг главный. Какие отношения были у Аркадия Кобякова с женой? Вот мне интересно узнать, да? Какие отношения были у Аркадия Кобякова с женой на самом деле? Какие отношения были у Аркадия Кобякова с женой на самом деле? Какие отношения были у Аркадия Кобякова с женой на самом деле? Любили ли они друг друга? Кем они друг другу действительно приходились, да? Какие отношения были у Аркадия Кобякова с женой на самом деле? Жажда наживы здесь у кого-то. Ну, я понимаю, почему вышла королева жезлов первый раз, феминистка, которая заставляла его, ну, это, видимо, его жена и была. Я прошу прощения у всех тех, кто любит его жену, кому она нравится, да, и так далее. Карты не обманешь просто здесь, да. Здесь говорится о том, что человек в апатии и депрессии, девятка жезлов — это Аркадий Кобяков, человек-машина, который стремится, идет, да, зарабатывает деньги. Скажем так, да, здесь у кого-то жадность. У кого-то здесь жадность, жажда наживы, но не у него. Здесь все-таки идет женское начало и умеренность, и туз кубков нам показывают женское начало. И даже на карте девятка жезлов женщина, лысая, без волос, что обозначает человека уязвимого. Волосы — это наше все. Если бы у нас сейчас выпали все волосы, мы были бы уязвимыми и не смогли бы показаться на публике без парика, потому что нам бы было стыдно. Что вы ни говорите, нам бы было стыдно. Так вот, отношения его с женой были непростыми. По восьмерочке пентаклей, восьмерка пентаклей — это постоянная работа над отношениями. И карта умеренности говорит не об умеренности, а о рефлексии. Рефлексия — это состояние человека, когда он о чем-то постоянно думает и загоняется. Вот Аркадий постоянно о чем-то думал и загонялся в отношениях со своей супругой. Было очень много эмоций, но эмоции, льющиеся через край, это туз кубков. Но туз кубков здесь обозначает не эмоции радости и счастья и любви. Здесь ни одной кубковой карты, кроме туза кубков. Здесь ни одной любовной карты, ни одной карты союза. Здесь карта рефлексии из пустого в порожнее переливает. Когда, знаете, когда у нас нервы, мы что-то начинаем теребить. Так вот, умеренность здесь переливает из пустого в порожнее. Посмотрите, на что похожа
На что похожи емкости, на что похожи сосуды, из которых переливает умеренность. Похоже на мужское и женское начало. Так вот, здесь еще проблемы у них были в интимном плане. Да? Я не знаю, у кого из них были проблемы, но были эти проблемы, и очень сильно Аркадий переживал. Так как мы сейчас гадаем на Аркадия, а не на его жену, здесь переживание Аркадия. Да, чтобы вы не подумали, откуда я беру, что это его переживание. Это именно его переживание. Переживание того, что есть у человека, с которым он живет, жажда наживы. Да? Здесь 4 пентаклей, хочет больше денег, больше. Я заберу все, даже если я уйду в ад с этими деньгами. Много работать приходилось над отношениями. 8 пентаклей. Да, неважно, как они вели себя на публике, это то, что было на самом деле в их доме. Пришлось много работать Аркадию и не замечать того, что происходит дома. Да? Карта брони, человек-машина, который идет и нифига не видит, кроме того, что вот вижу цель, не вижу препятствий. Я иду к этой цели, потому что мне сказали денежку заработать. Все. Иначе у нас в семье там будет скандал. Условно говоря, да, я как бы не буду утрировать. И карта рефлексии, человек постоянно накручивает себя и думает о чем-то, вот, надо заработать, нельзя уходить сейчас и так далее и тому подобное. Он очень любил свою деятельность, очень любил свою работу, у него шло как бы от души, потому что карта творчества нам показал повешенный. У него очень много было идей каких-то свежих, да, которые он мог бы воплотить в жизнь, но ему хотелось это сделать уже с другим человеком, да. И вот апатия, грусть, тоска, когда мы чувствуем себя уязвимыми, эмоции льются через край, но это не эмоции радости, это эмоции ипохондрика, потому что карта умеренности с картой туз кубков говорит нам уже не просто о рефлексии, а о ипохондрии, когда человек загоняется тем, что ему нужно работать, много работать над отношениями, много работать, чтобы денег заработать, потому что человек деньги хочет. Больше. Я здесь любви не вижу как таковой, понимаете? Возможно, от него она шла. Тепло, симпатия, возможно, любовь какая-то, но это было все тщетно для человека, того, с которым он жил. Я еще раз прошу меня простить за то, что я тут как-то вот его жену выставляю в не очень хорошем свете. Однако я говорю то, что показали карты, что происходило у них действительно в реальной жизни, не в показной жизни, которая есть на экране телевизора, нет, а то, что было в доме. И последний вопрос, сигнификатор его сейчас, да, сигнификатор Аркадия сейчас. Мы сейчас не общаемся с душой Аркадия, мы ни в коем случае его не тревожим сейчас. Мы сейчас просто узнаем его сигнификатор, да, как он там, да, что с ним, возможно, где он находится, по одной карте всего лишь. Сигнификатор Аркадия Кобякова сейчас. Карты, покажите мне, пожалуйста, сигнификатор человека, которого уже нет в живых. Сигнификатор Аркадия Кобякова сейчас, настроение его, да, его чувства какие-то, да, а там возможно чувствовать, поверьте мне, возможно, он уже прошел какую-то стадию реинкарнации. Сигнификатор Аркадия Кобякова сейчас. Сигнификатор Аркадия Кобякова сейчас. Сигнификатор Аркадия Кобякова сейчас. 8 мечей. А 8 мечей, он опять не чувствует себя в безопасности, что-то происходит там, да, он не чувствует себя в безопасности, и он не может ни в этом мире остаться, ни в тот мир до конца уйти. Что-то его гложет, да, тут нераскрытое дело, нераскрытое убийство человека. При полной луне это прям масштабные эмоции какие-то, льющиеся через край. Человек эмоционирует, человек повержен, человек побежден, и никто не раскрыл его убийство, и, возможно, даже не собирается. И он от этого мается, не может ни в дом зайти, ни на улицу выйти, то есть не может ни в этом мире остаться, ни в том, понимаете? Очень сложно ему сейчас. Это было все о Аркадии Кобякове. Если поклонники захотят, я сделаю второе видео, да, мы разберем другие вопросы. Какие вопросы, задавайте мне, пожалуйста, да, пишите комментарии к этому видео, ставьте лайк. Не забывайте, что у меня появился новый закрытый канал на Бусти. Там есть шоу-контент, который вы не увидите здесь на YouTube-канале, и телеграм-чат, где мы с подписчиками переписываемся, и они мне диктуют свои условия, да? Они мне говорят, какой расклад мне сделать на канале, на YouTube-канале или на закрытом канале. И я также занимаюсь индивидуальными
обрядами, да, раскладами и обучением, потому что очень многие мне пишут и спрашивают, а занимаетесь ли вы индивидуальным обучением, обрядами или раскладом карт Таро. Пожалуйста, заходите ко мне. Все ссылки на мои личные контакты и на мои социальные сети есть в описании под любым видео. А я вас очень люблю и до новых встреч!